мы поговорили про то, как могут диагностировать стоматологи, как они могут помочь, мы сейчас расскажем. Есть устройство, которое называется капы от храпа. Это миниатюрное решение, в данном случае медицинское, капа Sonite. Это полуиндивидуальная капа. Та часть, которая белая, она фиксирована, дуга не меняется, а зеленая, она может изменять свою форму под действием горячей воды. Пациент закусывает ее, да, на верхней челюсти она располагается, упор на нижней, и тем самым не дает нижней челюсти уходить назад и предупреждает остановку дыхания и храп. Мы говорим о легкой степени апноэ. Вот такое миниатюрное решение.